Друзья мои, я к вам сегодня с простым рецептом натурального антисептика и муколитика при кашле. Если у вас длительный хронический кашель, то очень рекомендую попробовать этот рецепт. У меня черная редька и мед. Я думаю, что люди старшего поколения, ну или кому за 40, знают прекрасно этот рецепт. Не знаю, как насчет молодежи. Делается все очень просто. Сначала срезается верхушка. И затем нам нужно сделать здесь отверстие в редьке, для того, чтобы поставить ее в чашечку и наполнить медом. Чтобы сделать отверстие, у меня есть простой способ. Любимый. Помоги, пожалуйста. Итак, с помощью волшебного слова «любимый» у меня появилась вот такая зачищенная черная редька. Черная редька – это вообще целый сбалансированный комплекс витаминов. В черной редьке, в соке черной редьки содержатся витамины группы В, В1, В2, В5, В6 и много чего еще. И прекрасно помогает при кашле. Я помню, в моем детстве мама всегда так делала. Саму редьку мы прекрасно скушаем. Ваша задача очень хорошо прям щеточкой потереть редьку, потому что сок от редьки будет стекать вниз. Я устанавливаю это обычно вот таким образом, да, чтобы сок вытекал в чашечку. Из этой чашечки можно было и попить. И выкладываю в редьку, накладываю в редьку мед. Слишком много не буду, потому что он сразу резко потечет. Потихоньку из редьки будет выходить сок, а мы будем добавлять туда мед и выпивать этот сиропчик. Я в профилактических целях, если у вас кашель затяжной, хронический, вы не можете никак его вылечить, воспользуйтесь этим простым рецептом. Хвостик лучше не срезать, пусть он будет у вас в таком виде. Постарайтесь накрыть плотненько. И через день, через два, обычно, по-моему, на следующий день бывает, на следующий, уже у вас будет сок. Этот сок потребляйте, и у вас не будет кашля. Вот такой простой рецепт оздоровления вашего организма. Друзья мои, на утро моя черная редька выглядит вот так. Мед, насколько вы помните, у меня был он жесткий. Остался еще кусочек, который не растворился. Однако большая часть этого меда стала жидкой. Из редьки выделился сок. Он смешался с медом и сделал его более жидким. И вот именно вот этот сироп является прекрасным средством от кашля. Сама редька по краям стала такая подсушенная, уже сухая. И так будет потихонечку она засыхать, как бы отдавая весь сок именно в мед. А мы пьем потихонечку эту прекрасную микстуру от кашля, добавляем мед по необходимости. Через дня 2-3 редька полностью станет сухой, вы это заметите, что уже сока не выделяет, и можно поменять, поставить новую редьку при необходимости. Сегодня второй день моей редьки с медом. Посмотрите, редька прям высохла, иссохлись у нее краешки. Мед мы уже пили вместе с соком, добавляли еще немножко меда. Ну, сегодня уже последний день. Раз редька высохла, значит, дальше она сока уже давать не будет. Вот именно до такого состояния мы используем нашу черную редьку.